В эфире БСТ, передача интервью, студии Тимур Давлетов. Здравствуйте. Сегодня у нас в гостях один из самых узнаваемых адвокатов Башкирии, Роман Петров. Роман Вячеславович, я вас приветствую. Здравствуйте, Тимур. Здравствуйте, дорогие товарищи. Роман, ну и так, мошенники, аферисты не стоят на месте, идут в ногу со временем. Появились новые мессенджеры, в том числе Макс, да? Я так понимаю, аферисты добрались и до туда. Уже есть какие-то уголовные дела? Надо понимать, что какой бы защищенный бы ни был мессенджер или социальная сеть, но в нем лазейки не в технической части в первую очередь, а в самих людях. Спасение утопающих – это дело рук самих утопающих. Безопасность граждан, которые пользуются мессенджерами и социальными сетями, в их руках в первую очередь. Ну вот совсем недавно в эфире новостей коллеги, журналисты показывали случай, да, очень медийного человека. От его лица шла рассылка. Проголосуй, пожалуйста, за меня и ссылку на некий документ. Некоторые переходили, к сожалению, по этой ссылке и попадались в лапы аферистам. Роман, ну что ж, сколько можно уже говорить-то, то, что не переходите по незнакомым ссылкам, не переходите вот по таким всяким адресам, которые вам скидывают. Но все равно люди тыкают туда и попадаются. Что же еще надо сделать-то? Многие тыкают автоматически, многие действительно, особенно пенсионеры, много времени проводят вот в этих мессенджерах, социальных сетях, там пересылают друг другу какие-то поздравления, открыточки. Для них это часть времяпровождения. Но вот что делаю я, допустим, мой опыт личный. Если мне что-то приходит от кого-то, я тут же перезваниваю. Ну, понятно иногда, что человека взломали, там, дай денег, это ясно, надо позвонить этому человеку и сказать, неважно, там близко вы общаетесь, нет, но раз у тебя есть его контакт, и он тебе пишет или кто-то от его лица, значит, ты ему обязан в этой ситуации позвонить и сказать, что у тебя случилось. Вот. То же самое и с ссылками, но если мне кто-то присылает проголосовать, вот меня недавно просили проголосовать там, за наименование улицы в городе Уфе. Я позвонил своему другу и уточнил, он подтвердил, и я даже разместил это тоже у себя в социальных сетях, что я это поддерживаю. Но, естественно, надо спрашивать. Никогда не стоит просто так переходить по каким-то незнакомым ссылкам. Если все-таки ты перешел, попался на удочку этих аферистов, у тебя потом произошло либо списание денег, либо курьер приехал, забрал деньги, что делать в такой ситуации? Куда в первую очередь бежать? В полицию? В первую очередь надо задуматься до того. То есть, пожалуйста, дорогие товарищи, не привязывайте все подряд. Я понимаю, что это очень удобно, но когда у вас привязаны там социальная сеть ВКонтакте, там мессенджеру Макс, госуслуги, очень удобно, вот все вместе связали, и одним паролем у вас все заходит. Но если мошенники угонят ваш какой-то один из этих социальных сетей, доступ, хотя бы к одной, они автоматом получают сразу доступ ко всему. А через госуслуги вы можете сразу получить и кредиты какие-то оформленные, которые тут же они заберут, и все ваши карты очистят, потому что это ключ, это связка ключей, это то же самое, что отдать жулику ключи от дома. Поэтому храните свои вот эти электронные ключи в надежном месте, ставьте дополнительные пароли, там есть вот, все от этого в основном отмахиваются, но там везде в социальных сетях написано. Пожалуйста, возьмите дополнительную идентификацию сделайте себе, там дополнительный пароль поставьте. Ну, не надо этим пренебрегать, и тогда будет проще. А если у вас уже украли деньги и захватили ваш аккаунт, ну, тогда надо, конечно, обращаться в полицию. Вот, Роман, хотелось бы уточнить, а вот с годами, да, ну, возьмем последние 3 года, количество преступлений, совершенных в социальных сетях, оно выросло наверняка? Оно растет в геометрической прогрессии с ростом пользователей этих соцсетей, потому что все сейчас и старые, и млад пользуются какими-то социальными сетями, и наиболее массово это вот наши национальные новые мессенджеры, это тот же ВКонтакте, но как бы панацея только одна: защитить себя заранее защитить, зная вот эти вещи, которые не надо делать. Нельзя передавать пароли, нельзя переходить по незнакомым ссылкам. Если вам кто-то что-то прислал, и вы не уверены, какое-то сомнение, тут же позвоните этому человеку просто по телефону. Не дозвонились, не переходите. Вот. А с полицией вопрос такой, что ловят ведь, ловят, но ловят в основном курьеров, потому что сами мошенники, которые это все, вот эту музыку заказывают, они в основном находятся, наверное, либо за границей, либо где-то еще, их тоже ловят, их вычисляют, но это очень сложно и долго, это непростой процесс. Поэтому они так вольготно себя и чувствуют, что их просто так не поймаешь. Хотелось бы уточнить, сотрудники МВД по каким статьям чаще возбуждают уголовные дела? Мошенничество, кража или вот, например, неправомерный доступ к социальным сетям? Неправомерный доступ он в том случае, если захватили ваш аккаунт, но не смогли воспользоваться в том плане, что не украли деньги. Когда есть причинен материальный ущерб,
это либо действительно статья мошенничества, либо смежный состав, это когда похищены денежные средства, это 158 прим, похищены денежные средства с банковской карты. И вот считают почему-то, что он менее тяжелый. Он не менее тяжелый, он такой же, как мошенничество, это ответственность такая же. То есть тут принципиальной разницы нету. Вопрос в том, что каким образом. Здесь зависит от способа хищения ваших денег. Если вам позвонили, с вами поговорили, или написали с вами, и вы сами добровольно даете все эти ключи под воздействием мошенников, ну это, естественно, мошенничество. Вас обманули, вы отдали. Если вы дали доступ каким-то образом, сообщили, и дальше они уже сами, воспользовавшись, проникли на ваши банковские счета и сняли оттуда деньги, вот это уже 158-я. Это неправомерно они завладели доступом. А вообще существует ли какой-то алгоритм действий, как правильно зафиксировать, допустим, мошеннический пост, который иногда выкладывают, ну, на который ты сам попадаешь во время. Да, есть целые группы, они создают целые каналы, имитируют наличие там большого количества вот людей. Я имею в виду просто сделать скриншот, а потом пойти с листочком и в полицию сказать. Ну, вот для полиции, да, для полиции этого будет достаточно, для полиции нужны данные. Вот чем отличается специфика уголовного расследования? Для следствия нужны данные, а насколько они фактически содержат информацию, это уже следователь решает, и оперативные сотрудники. Вы им принесите, вы, главное, сделайте эти скриншоты, потому что все удаляется безвозвратно в некоторых сетях. А что делать-то? Вот та же самая stories, да, ну, на языке молодежи, если говорить. В некоторых соцсетях ее и нельзя еще скопировать. Да. Но вот если она удалится через 24 часа, что делать тогда? Можно взять другой телефон, даже если там защищенная стоит опция, и вы не можете ее вот так заскринить. Вы берете второй телефон, у кого-то там просите, и фотографируете экран. То есть можно зафиксировать. Для уголовного дела главное зафиксировать. Обязательное нотариальное заверение, это если вы в гражданском порядке будете судиться, но здесь мы об этом не говорим вообще. А скажи, пожалуйста, вообще какова вероятность вернуть вероятность деньги, да, если ты все-таки ты перевел сам или мошенники как-то списали? Вот когда перевел деньги, здесь зависит от банка. Вот сейчас много уже говорится и новые законопроекты о том, что ответственность должна быть на банках, любое вот такое, потому что иногда вы не можете там бабушке своей отправить там 5000 рублей, да, вам говорят, куда это вы деньги отправляете, банк становится. А 100-200 тысяч перевести непонятным мошенникам на непонятную карту, банк не считает это подозрительной операцией. Поэтому должна быть ответственность банка в первую очередь. Но на сегодня, опять-таки, у всех банков, у всех крупных банков российских есть возможность поставить дополнительную идентификацию своих платежей. Опять-таки, это, может быть, вам будет немножечко мешать при отправке денег каждый день там, своим близким родственникам, да? Но это вас защитит в случае мошенников, потому что они споткнутся еще один порог защиты. Ну, поставьте вы дополнительный код, поставьте дополнительное кодовое слово. Да, не очень удобно, будет робот перезванивать из банка вас и спрашивать, там, вы точно хотите отправить деньги? Но это будет обязательно. Вот тогда вы защититесь. То есть вот это все надо заранее сделать, чтобы вас мошенники не развели, если вы активный пользователь соцсетей. В общем, стоит немного заморочиться, чтобы в дальнейшем обезопасить себя. Да, и стоит вообще эту тему как бы ей придавать значение, потому что это любого может коснуться, в том числе и профессора, и академика. У нас есть случаи, когда очень известных людей обманывают. Очень много таких случаев, по крайней мере, на моем опыте, как у журналиста, я сталкивался, что люди, которые попали на удочку аферистов, говорят, что в полиции, к сожалению, выносят им отказные. Ну, возбуждение уголовного дела. Почему такое происходит? Во-первых, созданы специальные подразделения по киберпреступлениям. Они, вот у нас в республике есть, да, в Министерстве внутренних дел. Но чтобы туда передали, этого тоже надо добиться. То есть надо либо посоветоваться с грамотным адвокатом, который подскажет, как это сделать, да, туда идти. Но в любом случае, вот вы идете со своим заявлением в районный отдел внутренних дел, его отписывают, как вот работает система, его отписывают участковому, который в этом точно ничего не понимает. И если он добросовестно отнесется, может быть, это заявление куда-то и попадет там, через всю бюрократическую машину. Правильно идти сразу в управление внутренних дел города Уфы, если такое произошло. Они по базе данных смотрят, и, возможно, уже вот эти мошенники, которые обманули вас, они уже кого-то обманули, есть аналогичные сообщения с похожими преступлениями, может быть, в другом каком-то городе Ханты-Мансийске, и уже заведено уголовное дело. Это, к сожалению, очень часто так бывает. То есть по такой же схеме обманывают, допустим, да, но они же работают, да? Они работают, это целый конвейер идет отъема денег у населения, и, к сожалению, он достаточно успешный, они все время меняют свои методы работы, но надо идти все-таки в управление сразу.
А можно ли вообще подать в суд на телефонного оператора или на какую-либо группу в социальной сети, которая разместила тот или иной пост, ну, например, да, а в итоге что повлияло в дальнейшем на отъем денег, так скажем? Ну, есть положительная практика, подтвержденная Верховным судом Российской Федерации по судам с банками. Потому что когда банки пропускают явно мошеннические отправления денежных средств, вот в этих случаях, да, если денежные средства человек сам не снимал наличными, то в большинстве случаев в итоге суд говорит, что банк виноват. Он не должен был допускать, когда деньги уходят там, по цепочке куда-то мошенникам. Но во многих случаях денежные средства мошенники убеждают людей снять наличными и передать курьеру. Вот. Здесь, конечно, уже вы понимаете, что вы свои деньги сняли и кому-то отдали. Здесь вам не поможет суд с банком. С социальными сетями, с группами, конечно, ответственность за размещаемый контент лежит на администраторе этого сообщества, который его выкладывает, если он это сделал. Но вопрос в том, что в большинстве случаев достаточно тяжело установить этого человека. Вот если еще социальные сети ВКонтакте там как-то более-менее понятно все, да, то все остальные мессенджеры, с ними тяжело. Там люди просто регистрируются по каким-то номерам телефонов, оформленных на них, не на них, и вот это очень трудно или оценить. даже вообще на левого Поэтому человека, да? во многом именно поэтому и поэтому тоже государство стало закручивать гайки сейчас в отношении вот этих мессенджеров, вводить дополнительное регулирование, где-то что-то приостанавливать, ну потому что это уже стало проблемой, просто валом она идет. Это касается практически каждого. А если взять того же самого курьера, ну, так называемого дропера, да, с него вообще можно требовать деньги? Конечно, он же приходил, по идее, роль, забирал да, деньги у тебя. в преступной группе, то есть он действует в рамках предварительного сговора, он понимает, что когда бабушка отдает ему деньги и пересчитывает их, что это нечестная работа. Но дело в том, что, ну а что с него возьмешь? Ну, посадят его в итоге, вот поймали. В большинстве случаев это несовершеннолетний. Тут надо говорить о том, что разъяснительной работы у нас не хватает. Надо, вот, чтобы в каждой школе велась разъяснительная работа, в каждом техникуме, в каждом учебном заведении молодым людям объясняли, что такая работа не может остаться безнаказанной. А во многих случаях вот эти курьеры, которые взяли там 1-1,5 миллиона у бабушки, у дедушки, там накопления всей их жизни, да, отдали кому-то, отправили, а себе стали там 100 тысяч с них, допустим, да, там какой-то процент, они потом становятся ответчиками, не просто соучастниками получают уголовное наказание, они потом должны всю эту сумму, потому что закон говорит, что ты же забрал эти деньги. Какая разница, что ты куда-то отдал? Ты их должен возмещать солидарно. То есть поймают твоих подельников, ну будешь с них там взыскивать тоже там свою долю. А пока отдай бабушке то, что ты у нее забрал. Ты же забрал. И это правильно. Ну, дай бог, наше интервью посмотрит достаточное количество людей, которые хоть немного призадумаются и сделают так, как вы сегодня посоветовали. Роман, спасибо большое, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Я же напомню, что у нас в гостях был адвокат Роман Петров. Я с вами прощаюсь. Ну, а вы не переключайтесь и оставайтесь на телеканале БСТ.